Сегодня мы рассмотрим, какие службы можно отключить в Windows 10, чтобы оптимизировать ее работу, а также улучшить производительность, высвободив какое-то количество ресурсов, которые потребляют ненужные службы. Данная инструкция в своем большинстве будет также актуальна для Windows 7 и Windows 8, потому что в основном все службы совпадают, за исключением некоторых. Давайте перейдем к службам. Это можно сделать несколькими способами. Один из них просто в поиске ввести службы. Второй способ. Если вдруг у вас отключен поиск, панель управления, крупные значки, администратирование и ищем службы. Прежде чем мы начнем говорить о том, какие службы можно отключить, хотелось бы сказать о том, что в принципе здесь можно отключить огромное количество служб. Самое важное здесь не допустить ошибку. Ошибка может состоять в том, что вы отключите службу, которой пользуетесь, не зная об этом, и потом будете испытывать какие-либо проблемы. И не вспомните, какую службу вы отключали и какую нужно включить, чтобы сервис вернулся в рабочее состояние. Именно поэтому мы будем рассматривать именно те службы, которые в принципе мало кто использует, и их действительно можно отключить без вреда для функционала операционной системы. А также хочу подметить, что многие службы здесь взаимосвязаны, и отключение одной службы может повлечь неработоспособности каким-либо функциям. Поэтому все, что вы будете здесь делать, делайте предельно аккуратно, осторожно. Если вам необходимо, почитайте, какая служба за что отвечает. И старайтесь, если вы начинающий пользователь, не проявлять инициативы в отключении неизвестных служб. В основном это какие-либо стандартные функции, и отключать их не стоит. И еще один нюанс. Возможно, что отключение всех этих служб не приведет к желаемому результату. Возможно, ваш компьютер слишком стар и слишком слаб, чтобы, к примеру, повысить FPS в играх до небес. Поэтому будьте реалистичны. Ну и давайте приступим. Пробежимся глазами по службам и посмотрим, что здесь вообще имеется. У вас может здесь быть NVIDIA или AMD. Эти службы относятся к драйверу видеоадаптера. Отключать их не рекомендуется, потому что работа видеодрайвера необходима для системы. Далее спускаемся вниз. Вы можете видеть какие-либо установленные программы и их службы. К примеру, Connect Manager, как у меня. Отключение данных служб приведет к неработоспособности установленных программ. Также здесь еще есть подобные службы, такие как Google Chrome, Steam Client Service. Отключив их, программы работать не будут. Dr. Web Firewall. И, кстати говоря, я говорю это постоянно, если вы хотите максимально оптимизировать вашу систему и готовы рисковать безопасностью, удаляйте все антивирусы. Они потребляют значительное количество ресурсов вашего компьютера. Не забывайте об этом. Ну и пойдем дальше. Первая служба, которую мы можем отключить без особого вреда, это Windows Search. И, во-первых, как вообще отключать службу? На выбранной службе нажимаем правой кнопкой мыши, останавливаем ее, дожидаемся полной остановки, опять же правой кнопкой мыши, свойства, и в типе запуска выставляем «Отключена» и нажимаем «Применить». Аналогичным способом отключаем все перечисленные в будущем мной способы, точнее службы. Идем далее. Обратите внимание на некоторые службы, где в типе запуска выставлено вручную. Такие службы будут запускаться только в процессе запуска программы этой службы. Поэтому их трогать мы не будем. И идем далее.
Мы можем отключить антивирусную программу защитника Windows, но не забывайте, что вы останетесь без защиты. Также мы можем отключить биометрическую службу Windows, BrandMauer защитника Windows, но не забывайте про безопасность. Вот 3 службы, которые можно отключить на ваше усмотрение. Всю ответственность вы берете, естественно, на себя. И идем дальше. Я буду листать медленно, чтобы мы могли успеть прочитать и поговорить немного о службах. Далее, диспетчер печати отключается в том случае, если вы не пользуетесь принтером. В моем случае принтера вообще не имею, поэтому не вижу смысла, чтобы служба выполнялась. Я не буду сейчас отключать все службы, иначе видео затянется совсем долго. Пойдем дальше. Кстати, крайне не рекомендую отключать какие-либо службы, связанные с учетными записями или ключами. Потом будут у вас проблемы с входом в ваш аккаунт. Итак, интересная служба, интерфейс гостевой службы Hyper-V. Hyper-V — это виртуальная машина для запуска программ, которые не смогут нанести вам вреда. То есть, так скажем, песочница любого антивируса. Аналогичная вещь. Более подробное описание вы можете найти в интернете. Все службы, связанные с Hyper-V, можно смело отключать, если вы ей не пользуетесь. А здесь их достаточно много. Идем далее. Пользовательская служба DVR для игр тоже можно отключить, если она уже не стоит вручную. Рабочие папки тоже можно отключить. Расширение уведомлений для принтеров отключить можно. Я уже говорил выше, принтерами, если мы не пользуемся, в том числе и печати в PDF, как такое бывает иногда, нужда. Сервер, если ваш компьютер не подключен к локальной сети, а если он у вас домашний, то вряд ли он у вас подключен к ней, можно отключить. Сетевая служба Xbox Live можно отключить, если не пользуетесь Xbox. Служба безопасности Windows можно тоже отключить. О службах Hyper-V я уже говорил. Если не пользуетесь, отключайте все, что связано с этой программой, виртуальной машиной. Служба географического положения можно отключить. Служба данных датчиков можно отключить, но имейте в виду, что потом вы не сможете регулировать подсветку, если вы этим пользуетесь. А так, в принципе, все службы датчиков можно отключать. Служба данных датчиков, служба датчиков.
Маршрутизацию не трогайте. Служба поддержки Bluetooth. Если в вашем компьютере вы не пользуетесь Bluetooth или функция отсутствует, то вполне тоже можно отключить. На ноутбуках обычно служба Bluetooth имеет значение для многих пользователей. Имейте это в виду. Hyper-V отключаем. Смарт-карта также можно отключить. Про Xbox Live тоже говорил, отключаем, если не пользуемся. Тема отключается в том случае, если вы пользуетесь упрощенным стилем. Иначе у вас будет отсутствовать напрочь рабочий стол. Удаленный реестр тоже можно отключить. У меня она, кстати, уже отключена. Никак это не повлияет на работу вашей операционной системы. Насчет узла служб диагностики лучше это не трогать. Факс отключаем. Фоновая интеллектуальная служба передачи битс отключаем. Центр обеспечения безопасности можно отключить. Центр обновления Windows иногда даже лучше отключить. По одной простой причине, то что он периодически очень сильно нагружает систему. Вот такой вот список у нас получился. Просмотрели мы его весь. И вроде бы ничего не забыли. Остальные службы лучше не трогать, потому что они могут значительно повлиять на функционал вашей операционной системы. А наша задача была просто повысить производительность, а не ухудшить работу. Верно? И еще один вопрос, который хотелось бы озвучить, это то, что в принципе здесь можно еще отключить множество служб. К примеру, если вы не пользуетесь интернетом вообще. Но почему я не советую этого делать? Потому что когда возникнет ситуация, что вы решите подключиться к интернету, вы потом просто не найдете, какая служба именно отвечает за это. И у вас возникнут проблемы. Почитайте на форумах, что бывает у людей, когда они отключают лишние службы. На самом деле проблем может быть море, а также возникнут те же проблемы, которые вовсе не связаны со службами. Вы будете думать, что это службы, и в итоге у вас просто будет болеть голова. А этого вам не надо. Напоследок скажу, что для малоопытных пользователей существует специальная программа Easy Service Optimizer. Ссылочку на официальный сайт данной программы я оставлю в описании. Данная программа предусматривает очень удобный интерфейс. Здесь есть несколько режимов работы. Выставив их, вы получите отключение автоматическое тех служб, которые не нужны для работы операционной системы. Extreme отключено все. Будьте внимательны с этим пунктом. Можете поставить безопасно, то есть простейшая программка. Устанавливать ее не нужно, она запускается локально, то есть портативная версия программы. Ну и на этом все.